Как правильно тренироваться? Какие отрабатывать упражнения начинающим? Сегодня я вам покажу комплекс упражнений за столом, которые вы должны освоить, чтобы на первых шагах уверенно чувствовать себя на счет. Многие не знают, что и как отрабатывать, какие цели необходимо ставить на тренировке. Об этом я расскажу в этом видеоролике. Если ты впервые на моем канале, меня зовут Иван Толмачев. Я профессиональный тренер по настольному теннису. На этом канале я рассказываю, как ты можешь улучшить свою игру. Поэтому ставь лайк, ставь колокольчик и подписывайся на мой канал, чтобы не пропустить новые выпуски каждую неделю. На первых шагах важным является поставить технику и добиться стабильного выполнения элементов. Чем вы стабильнее попадаете на тренировки, тем вы лучше будете попадать на стол в игре на счет. Итак, представим, что мы уже начали выполнять накаты и срезки. Как их тренировать, чтобы росло ваше спортивное мастерство? Во-первых, определимся, на что делать акцент. Для начала мы стараемся выполнить максимальное количество повторений без ошибок. Цель, которую мы должны в каждом упражнении достигнуть, это 100 повторений удара без потери мяча. Затем, во время выполнения, мы стараемся добиться пластичности движения. Это когда движение легкое и подстраиваться под полет мяча, плавно его сопровождая. Во-вторых, мы должны знать, какие упражнения делать и в каком количестве. Для начала можно посвятить на каждое упражнение по 10 минут и стараться считать, сколько раз у вас получилось выполнить элемент в конкретном упражнении. В дальнейших роликах я буду рассказывать о различных подходах и видах тренировок в настольном теннисе. А сейчас переходим к базовым упражнениям за столом. Первое. Мы начинаем со срезок. Так как многие уже умеют играть срезками по прямым и диагоналям, мы начинаем с треугольников. Один игрок выполняет срезку слева по прямой и диагонали, а второй игрок делает срезку справа по прямой, а слева по диагонали. Задача первого игрока в этом упражнении обучиться держать мячик по направлениям и точно разворачивать корпус и кисть, чтобы мяч летел точно в запланированный угол по высоте и длине. Задача второго игрока, чтобы локоть стоял на месте и точно выходили ноги для правильного удара. Вы должны свободно делать движения без резких дерганий и сильных вращений. Плавно и легко держим мяч на столе. Второе упражнение — треугольник в правый угол. Сейчас первый игрок выполняет срезку справа по прямой и по диагонали, а второй игрок делает справа по диагонали, а слева по прямой. Первому игроку это задание будет выполнять тяжелее, так как у большинства начинающих проседает именно срезка справа. Это связано с неудобным положением руки и несвойственным для нас движением. Но с практикой и упорными тренировками вам удастся качественно выполнять данный элемент. Задачи все те же. Учимся легко и стабильно держать мяч по низкой траектории. После отработок срезок мы переходим к накатам по прямым. У начинающих привычка всегда играть по диагоналям. Они разминаются только по диагоналям и потом точно так же бьют в игре на счет. И потом удивляются, почему опытные игроки всегда знают, в какой угол будет удар. Чтобы выйти из этого шаблона, мы начинаем отрабатывать накат справа по прямой. В игре по прямым необходимо чуть больше развернуться и развернуть ракетку, чтобы направление мяча было вперед, а не в сторону. Движение выполняется немного короче, так как путь мяча по прямой меньше, чем по диагонали. Затем делаем то же самое слева по прямой. Особенность игры слева в том, чтобы удар все время был по центру впереди нас, ни справа, ни слева от вас, а именно четко по центру. Это связано с тем, что когда рука находится в стороне от нашего тела при игре слева, мы ее хуже чувствуем и контролируем. От этого часто возникает ошибка, когда не дошел до мяча. В этом упражнении мы разворачиваем плечи, ноги и корпус параллельно столу и делаем четкое движение вперед. Задача точно так же: не бить, не ускорять, а ровненько, четко держать мячик на стабильность. Следующее упражнение — это игра по направлениям и игра на переключение. Первый игрок играет справа и слева треугольник в правый угол. Второй игрок играет справа в диагонали по прямой. Задача первого игрока — точно подходить к мячу и держать локоть в одной плоскости. Данное упражнение помогает научиться быстро переходить от удара справа к удару слева, сохранять равновесие, быстро и четко менять стойку и находиться в правильной позиции перед ударом.
Второй игрок учится играть точно по направлениям и регулировать длину и мощность движения в игре по диагонали и по прямой. Делаем все легко и держим мяч на столе. Затем делаем то же самое, но в другой угол. Первый игрок играет справа по прямой, а слева по диагонали. Это упражнение сложнее, так как здесь необходимо больше развернуться справа, чтобы направить мячик по прямой. Следите, чтобы локоть не поднимался и движение было легкое и плавное. Второй игрок делает слева по прямой и по диагонали. Здесь важно на каждый мяч разворачивать корпус и ноги в направлении удара. То есть, если вы играете по прямой, то носки и плечи смотрят в прямую, если по диагонали, то носки и плечи смотрят в диагональ. Это необходимо, чтобы вы точно могли сыграть мячик перед собой. Следующее упражнение является профессиональным, но мы будем осваивать его базовую версию. Оно называется 2-2. Вы играете 2 наката справа, 2 наката слева. Его задача, чтобы вы смогли быстро стабилизироваться после перехода и более качественно выполнить второй удар. Это упражнение можно усложнить до бесконечности. Вначале мы делаем стандартно на удержание, потом можно делать накат справа легкий, второй на усиление, затем точно так же варьировать и слева. Справа держим, слева через один делаем усиление. Потом можно чередовать накат справа, топ-спин справа, 2 наката слева. В этом упражнении вас никто не ограничивает, но усложняйте только тогда, когда уже стабильно выполняете базовый вариант. Это упражнение используется игроками на всех уровнях и является одним из основных на баланс и переключение. Первое упражнение делаем вправо, второе делаем влево. Второй игрок также старается играть точно по направлению и следит за точностью своих попаданий. Следующее упражнение на перемещение справа. В этом упражнении мы вначале осваиваем игру по диагонали, так как здесь меньше требований к координации. Игрок выполняет удар из правого угла и из центра, стараясь точно попасть в правый угол соперника. Двигаемся приставными шагами и следим, чтобы удар у нас всегда был перед собой в высшей точке отскока мяча. Локоть не поднимаем и не уводим руку за спину, четко подходим и плавно выполняем удар. Наша задача научиться точно выходить на мячик ногами, ноги при этом должны быть легкие. Если после 10-20 повторений вам становится невыносимо двигаться, делайте паузы и советую заняться физической подготовкой. Затем то же самое мы делаем слева. Играем из левого угла и из центра. При игре слева высокие требования к точности перемещения. Если вы можете иногда схалтурить справа, где-то не дойти или толкнуть мячик из-под локтя, то слева этот вариант даже не рассматривается. Вы должны четко быть по центру от мяча, чтобы полноценно вложить в него энергию. Только вы промахнетесь ногами, то качество и точность удара значительно пропадет. И напоследок обязательно поиграйте элементами на счет, либо просто на реакцию. Задача передержать своего товарища. Это поможет вам закрепить ваши навыки и сделать игровое мышление более пластичным, реагируя на мяч всем телом из различных положений. Ни в коем случае не используйте удары. Ваша задача держать, держать и держать, пока рука не отвалится. Только так вы добьетесь мобильности, точности, быстроты перемещений и правильной ответной реакции на действия вашего соперника. Сколько упражнений делать за тренировку? Если у вас тренировка 1,5 часа, то вы успеете сделать 5-6 упражнений, плюс поиграть этими элементами на стабильность, на счет. На тренировку срезки выполняйте 2 упражнения. Одно для срезки справа, второе для срезки слева, либо на переключение. Потом остальное время уделяете накатам. Выполняйте упражнения на максимальное количество попаданий без ошибок. Время выполнения 10 минут. Рекомендую завести спортивный дневник, чтобы фиксировать в него, сколько раз вы выполняете конкретное упражнение. Это базовый комплекс того, что вам необходимо освоить, чтобы комфортно чувствовать себя в игре на счет с равным соперником. Если вам интересна тема построения тренировочного занятия, то пишите в комментариях.
Если вам оказалось полезным это видео, ставь лайк, ставь колокольчик и подписывайся на мой канал, чтобы не пропустить новые выпуски каждую неделю. Также делитесь видео и каналом с друзьями. До встречи!